Доброе утро. Некоторые утверждают, что мир делится на две половины. Тех, кто храпит во сне, и тех, кто этот храп слушает. Другие им вторят: смейся, и мир будет смеяться с тобой. Храпи, и ты окажешься в одиночестве. Мы говорим сегодня о храпе. Кроме людей, это умеют делать только собаки-боксеры. Богатырский храп – далеко не безобидный результат анатомических особенностей организма и наших вредных привычек. Состояние будет прогрессировать, и через 5, 10, 20, может быть, лет уже он нахрапит себе большую проблему. Вместо теплой пижамы – многочисленные датчики и электроды. Пациент готовится ко сну, а врач всю ночь будет следить за картинкой на мониторе и прислушиваться к звукам из-за перегородки. Синдром апноэ, остановки дыхания во сне, в ответе за 30% ночных инсультов и инфарктов с летальным исходом. Ребенок посапывает и похрапывает на кроватке. Это сигнал тревоги для родителей. Храпящий малыш будет хуже расти, развиваться, а в школе он вряд ли сможет стать отличником. Проснувшись утром, такой ребенок капризен, невнимателен, у него головная боль. И у нас в гостях доктор медицинских наук, заслуженный врач России Роман Вячеславович Бузунов. Доброе утро, Роман Вячеславович. Здравствуйте. Все-таки кто чаще приводит к вам храпящих больных? Их родственники или они приходят сами? Я думаю, 50 на 50. Часть приходит сами, в основном из-за того, что мешают окружающим, или из-за того, что храп мешает так или иначе им жить самим. И, наверное, 50% приводят жены чаще, ну или какие-то родственники, соответственно, которым мешает спать храпящий человек. Роман Вячеславович Бузунов, заведующий лабораторией сна и научный руководитель санатория медицинского центра управления делами президента России, доктор медицинских наук. Окончил с отличием Первый Московский медицинский институт. Как сомнолог стажировался в медицинских центрах Швеции, США и Израиля. Член Европейского общества по изучению расстройств сна. Заслуженный врач Российской Федерации. Любит плавание, теннис и бадминтон. Что же такое храп? Храп – это звуковой феномен. Это биение дыхательных путей друг от друга. И, соответственно, это звук, который издается при вдохе или выдохе. То есть это не болезнь, это симптом. Это симптом сужения дыхательных путей. А какие анатомические особенности порой способствуют развитию храпа? Их несколько. Прежде всего, это проблемы с носовым дыханием, то есть носовая обструкция или затруднение носового дыхания. Дальше это особенности строения нижней челюсти. Есть специфический синдром, называется или симптом скученность зубов, когда вот они как бы не помещаются в нижней челюсти. Также это большие миндалины, это удлиненный небный язычок, это курение, дающее хроническую химическую травму дыхательных путей, ожирение, снижение функции щитовидной железы. Там возникает отек тканей, соответственно, падение тонуса мышечного, и тоже дыхательные пути становятся уже. То есть достаточно много причин, их более десятка. Когда мы начинаем лечить, сначала надо поставить диагноз. То есть, вот как говорят, приходите к нам, и мы вам обрежем небный язычок, и все будет в 100% случаев хорошо, такого не бывает. Вместо теплой пижамы многочисленные датчики и электроды, опутывающие тело разноцветные провода. Пациент готовится ко сну. Всю ночь спящего будет снимать видеокамера, а врач в соседней комнате увидит изображение на экране своего монитора. Но картинка в этом исследовании не главное. Главное – звук. Пока пациент спит, компьютер с помощью датчиков отслеживает важнейшие параметры сна – дыхание, сердцебиение, активность мозга, насыщение крови кислородом. Исследуется мышечный тонус и даже движение глазных яблок. Результаты обследования наглядно покажут, насколько опасен храп для пациента. Храп не осложненный, он для человека не опасен. Но о чем он говорит? О том, что что-то у него уже в глотке неблагополучно. Вот уже начинается затруднение току воздуха. И если ничего не делать, то вполне вероятно, что это состояние будет прогрессировать, и через 5, 10, 20, может быть, лет уже он нахрапит себе большую проблему. Поэтому лучше, конечно, думать заранее о лечении храпа. Это полисомнография, исследование, которое позволяет сегодня получить самый точный ответ на вопрос, от чего человек храпит и насколько храп угрожает его здоровью. Компьютер зафиксировал остановки дыхания во сне,
апноэ. Теперь понятно, что храп был свидетельством того, что у пациента развивается серьезное заболевание. С помощью полисомнографии можно заметить изменения в работе сердечно-сосудистой системы на ранних стадиях, пока они еще не стали необратимыми. Вооружившись данными обследования, врач сможет выбрать правильную стратегию лечения. Роман Вячеславович, мы всегда считали, что храп – прерогатива мужчины. И, как я поняла, не тех мужчин, у которых мощная нижняя челюсть, а с маленькой челюстью. Но ведь мы знаем, что храпят и женщины, причем женщины в возрасте старше 50. Какие здесь причины? Причины, в общем-то, достаточно аналогичные мужским. Единственное, почему женщины храпят реже мужчин, по крайней мере, в более молодом возрасте. Дело в том, что женские половые гормоны при сохраненной функции детородных женщин почему-то спасают женщин от храпа. Они, получается, не только дольше живут, но еще и храпят в этот момент меньше. Но все-таки, когда заканчивается детородная функция, тогда наступает, соответственно, менопауза, у женщины частота храпа увеличивается. В то же время пытались, правда, лечение проводить женскими половыми гормонами, это не дало четкого эффекта, и, в общем-то, это не является стандартным лечением. Но вот факт остается фактом, что почему-то женщины в детородном периоде храпят меньше, чем мужчины. Дети. Ведь детишки тоже храпят. Какие чаще всего у них причины развития храпа? Это, кстати, тоже достаточно серьезная проблема. Порядка 10% детей иногда храпят, около 5% детей имеют уже синдром обструктивного апноэ сна. У детей чаще всего это аденоиды и миндалины. И, кстати, эта ситуация с детьми усугубилась, когда начался суперконсервативный подход к удалению миндалин. Ведь раньше всем без разбора удаляли, было плохо. Я сам жертва, так сказать, удаления миндалин. Да? Так, в общем-то, так сказали, да, удалите на всякий случай. Вот так. А в то же время, вот такой пример, несколько лет назад я смотрел, 11-летняя девочка. Тяжелейшая форма апноэ, 60 остановок дыхания в час. А родители упираются, говорят, не удалим мы миндалины, потому что вот то, что Бог дал, пусть все остается. А у детей ведь это проявляется очень специфичным синдромом дефицита внимания. То есть ребенок не может усваивать информацию, он не может сосредоточиться на какой-то информации. А представьте себе в возрасте 5, 7, 10 лет, если человек потеряет это время в плане обучения, то есть он уже никогда не догонит. И, соответственно, у детей тоже нужно диагностировать храп, диагностировать апноэ сна или болезнь остановок дыхания во сне и лечить. Сладко спящий ребенок посапывает и похрапывает на своей кроватке. Родители умиляются, совсем как взрослый. Между тем, надо не умиляться, а срочно записываться на прием к врачу. Храп у ребенка – это серьезная патология. Во время храпа мозг не отдыхает. Мы наблюдаем множество микропробуждений у ребенка. За ночь таких микропробуждений может быть от 300 до 400. Казалось бы, ребенок спит, мозг спит, но он не отдыхает. И проснувшись утром, такой ребенок капризен, невнимателен, у него головная боль. У ребенка, храпящего по ночам, может подняться артериальное давление. Иногда нарушается рост. Храп влияет на выработку соответствующего гормона. Первое, что посоветует доктор, к которому мама привела малыша, это исключить возможность апноэ, остановок дыхания во сне. Здесь, так же как у взрослых, на помощь приходит полисомнографическое обследование. Проводят его только ночью. Маленького пациента укладывают спать в присутствии родителей. Прикрепленные на голову, руки и тело электроды не причинят малышу ни боли, ни беспокойства. Ребенок быстро к ним привыкает и засыпает, как дома. А врач, сидя в соседней комнате за монитором, анализирует полученные данные. Да, это остановка дыхания, сатурация при этом остается нормальной, но снижается частота сердечных сокращений. Очень частая причина детского храпа – отек слизистой носоглотки при респираторной вирусной инфекции. Храп может быть также вызван искривлением носовой перегородки и хроническими заболеваниями – аденоидами, танзелитами, полипами. Вооруженный результатами полисомнографии, врач теперь сможет точно решить, как следует лечить эти заболевания. Возьмем как пример обычные аденоиды, которые не каждый раз врач собирается удалять. Потому что мы знаем, что они подлежат и консервативному лечению. Но, обследуя ребенка, если мы выявим длительное апноэ во сне, вследствие наличия аденоидов, нарушения носового дыхания, жизнеугрожающее состояние ребенку, то, безусловно, это будет являться абсолютным показанием для оперативного лечения. У совсем маленьких детей храп может быть также вызван неврологической патологией. Наследственность также бывает иногда в ответе за это неприятное явление. В любом случае, храп у ребенка – сигнал тревоги для родителей.
Замечаете, что ваш ребенок храпит во сне? Немедленно проконсультируйтесь у педиатра и лор-врача. Роман Вячеславович, мы говорим о тех, кто храпит, но ведь есть еще одна сторона, огромная проблема. Люди, которые находятся около храпящих, люди, у которых снижается качество жизни. Ведь они практически просыпаются вместе с храпящим на протяжении всей ночи. Что им грозит, тем, кто рядом с храпящим? Ну, прежде всего, это грозит, первое, бессонницей, да? Второе, это грозит ухудшением качества жизни в целом и семейной жизни в частности. И зарубежные статистики говорят, что порядка 20% разводов связаны с тем, что храпит один из партнеров. Это я недавно где-то прочитал интересный момент такой в статье, да, что если девушки начинают впервые спать с мужчинами, то буквально одно из первых их, так сказать, открытий и впечатлений, что ведь это ж надо, мужчины храпят. Роман Вячеславович, это не только проблема храпа, шума, необходимости спать в другой комнате, но это, наверное, потеря сексуального партнера в итоге. В итоге, да. Но представляете, если каждая ночь ассоциируется с бессонницей, а это все ассоциируется с партнером, вырабатывается стойкий негативный, соответственно, негативное восприятие партнера. И хорошо, если просто это разные спальни оказываются, а в итоге это и разные квартиры, и дома, и города. Да, но если были даже судебные процессы, связанные с глухотой одного из партнеров. Да, тоже интересная ситуация. Более того, и в Англии был один судебный процесс, когда один из заключенных подал апелляцию и сказал, что меня наказали-то, я сижу в тюрьме, но мне никто не говорил, что будут пытать храпом. За что ему, кстати, уменьшили срок, между прочим, потому что он мучился, а у него партнер храпел по камере. У меня папа храпит. Да, и он мешает спать нам ночью иногда. Да, вот ребенок у меня храпит. Иногда, у него своя комната, поэтому я как бы не всегда это слышу. Если любишь человека, какая разница, храпит, не храпит. Просто надо раньше заснуть, успеть. Мне как-то повезло, я без храпящего обхожусь. Мне муж храпит, это ужас. Я каждый раз просыпаюсь и его толкаю, боже, чтобы он не храпел. Если есть уважение, есть любовь, значит можно терпеть. У нас никто не храпит, поэтому не знаю. Приходилось ночевать в одном помещении с храпящими, да, это проблема. Это активная проблема, да. И как боролись? Затыкал ухи. Роман Вячеславович, мы говорим, человек храпит. Он испытывает некие неудобства в связи с партнером, он плохо спит, но ведь не это самое страшное. Что самое страшное для тех, кто храпит? Я еще раз повторюсь, что храп – это симптом. Это симптом сужения дыхательных путей, и они могут просто биться друг от друга, и, в общем-то, так называемый равномерный или неосложненный храп, когда человек храпит, и с каждым вдохом-выдохом раздается звуковой феномен храпа. Проблема возникает тогда, когда дыхательные пути вообще спадаются. И со стороны это выглядит так. Человек дышит, храпит, потом пауза возникает, 10, 15, 20 секунд, и потом громкое всхрапывание. Фактически это спадение дыхательных путей, это острая асфиксия или удушье, которая может минуту, полторы, две тянуться. Человек может синим стать абсолютно. Мы называем это апноэ во сне. Это мы называем, апноэ во сне, или еще точнее синдром обструктивного апноэ сна, или болезнь остановок дыхания во сне. Так вот, мозг заснул, развилось апноэ, снижение насыщения крови кислородом, стрессовая реакция, подскок артериального давления, выброс стрессовых гормонов. В итоге информация доходит до мозга и частично его подбуживает. Мозг проснулся, хотя человек может это полностью не осознавать, подал сигнал дыхательным путям, человек всхрапнул, надышался, насытился кислородом, мозг увидел, что все нормально, и заснул. И опять та же самая повторяется ситуация. Цикл. Апноэ, дыхание, апноэ, дыхание. И таких циклов может быть 500-600 за ночь. Когда мы позволяем себе поставить такой диагноз апноэ во сне? Тогда, когда у человека возникает больше 10 остановок в час. Хотя, конечно, человеку самому сложно понять. И, может быть, основная проблема с этим заболеванием, почему пациенты, да и врачи почему об этом не знают? Потому что пациент не приходит к врачу, не жалуется: доктор, у меня 300 раз останавливается дыхание, я 4 часа не дышу. Он приходит к кардиологу с гипертонией ночной и утренней, он приходит к урологу с учащенным ночным мочеиспусканием, он приходит к диетологу или к эндокринологу с прогрессирующим ожирением, к сексопатологу с импотенцией, к неврологу с головными болями и тяжелой сонливостью. И каждый его лечит.
Если у вас лишний вес или даже ожирение, артериальная гипертония, сердечная недостаточность или диабет, и при этом вы еще храпите по ночам, знайте, что вы в группе риска по болезни обструктивного апноэ сна. Наш рекордсмен по длительности остановки – это 132 секунды, то есть 2 минуты 12 секунд. А индекс апноэ, гипопноэ, то есть количество эпизодов остановок полных и неполных, назначимых в час, это почти 90. Можете себе представить, какое количество, так спать невозможно. Как в свое время был фильм «Так жить нельзя», так вот так спать невозможно. И, конечно же, это требует обязательного лечения. С этой болезнью не шутят. Остановки дыхания грозят не только удушьем. В результате нарушения питания кислородом страдает мозг, сердце и другие органы пациента. Недаром апноэ иногда называют синдромом внезапной смерти во сне. На ее счету 30% всех ночных инсультов и инфарктов с летальным исходом. Человек как бы живет с петлей на шее, которая каждую минуту слегка сдавливается. Если это произойдет 1-2 раза, это не так страшно. Но когда так продолжается несколько лет, и человек об этом не догадывается, то раскачка организма приводит к нарушениям жизненно опасным для него. Серьезные медицинские исследования, проходившие в течение десятилетий, в которых изучалась жизнь тысяч храпунов, доказали, что апноэ не только ухудшает качество жизни, но и сокращает ее продолжительность. У людей с апноэ смертность в 3 раза выше, а частота сердечно-сосудистых осложнений в 5 раз выше, чем у нехрапящих сверстников. Одной из проблем, связанных с ночным апноэ, является дневная сонливость. И кто-то пошутил, что я хотел бы умереть, как мой дедушка, во сне, за рулем автомобиля, а не как пассажиры в его машине. Да. От чего погибают эти больные? Вы затронули очень серьезную проблему, социальную проблему. Ведь если человек плохо спит, он, соответственно, не высыпается, развивается тяжелейшая дневная сонливость. Причем так называемая императивная сонливость, когда человек засыпает, даже не осознавая этого. А представьте себе человек за рулем автомобиля. Да? Вот пару лет назад у меня был случай, когда экспертом выступал в суде. Пациент ехал на машине, дорога немножко ушла в сторону, он поехал прямо, врезался в столб, пассажир погиб. Уже после этого случая он обследовался в нашей лаборатории сна, и мы выявили тяжелейшую форму болезни остановок дыхания во сне, хотя до этого он много лет ходил по докторам, описывал классические симптомы храпа и апноэ сна, но все говорили: храпишь и храпи себе на здоровье, в кавычках. Да? Так вот, это привело, к сожалению, к тому, что он заснул за рулем. Мы после этого провели даже специальное исследование, наверное, первое в России, когда мы взяли порядка 1000 человек, здоровых, с разными степенями апноэ сна, и отметили, что пациенты с тяжелой формой апноэ в 4 раза чаще попадают в дорожно-транспортные происшествия, чем пациенты без этого заболевания. В Германии существует музей храпа, и там собрано около 400 приспособлений для борьбы с этой напастью. Это и пушечное ядро, которое пришивали к униформе солдат храпящих, это и теннисный мячик, который запатентован американцами, и много других приспособлений. Что сегодня используется в борьбе с храпом? Ну, конечно, сейчас пушечные ядра как-то не очень актуальны, да, наверное, их и не найдешь, в общем-то. Да и теннисный мячик, наверное, не хочется к пижамке пришивать. Мячик, наверное, не хочется пришивать, хотя эффективное средство при позиционных формах. Но все-таки современная медицина прежде всего требует постановки точного диагноза. Тактика лечения зависит от сочетания причин и тяжести. Причины, мы, как говорили, их больше десятка. Степень тяжести от неосложненного храпа до тяжелой формы апноэ сна. И поэтому только очень точная оценка и клиническая, и инструментальная позволяет выбрать или метод, или последовательность методов, которые могли бы помочь человеку. А какова эффективность вообще хирургического лечения, процент излечения? По процентам. Если мы имеем неосложненный храп, мы получаем обычно 80% или 100% эффект. При тяжелых формах апноэ сна мы имеем эффективность меньше 20% или даже ухудшение ситуации. То есть вот такой диапазон. Если мы имеем неосложненный храп с длинным небным язычком, который бьется о стеночки дыхательных путей, и мы его подрежем, мы получаем практически 100% результат. Это как раз та очень благодарная категория, которым помогает хирургическое лечение. Но представьте себе человека тучного, у которого узкие дыхательные пути сами по себе, и спадаются они сами по себе, и небный язычок при этом никакой роли не играет.
Более того, когда мы хирургически подрезаем этот небный язычок, мы дополнительно вызываем рубцевание тканей и дальнейшее сужение дыхательных путей. И мы можем утяжелить ситуацию у пациента с апноэ. Поэтому прежде чем отрезать небный язычок, есть хорошая русская пословица: 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Если мы имеем пациента с апноэ сна средне тяжелыми формами, это уже аппаратные методы лечения, применение специальных дыхательных аппаратов, которые помогают человеку дышать во сне. Аппарат вспомогательной вентиляции легких, СИПАП, устроен по принципу компрессора. На ночь пациент надевает маску. В течение всего сна в его дыхательные пути подается воздушный поток, давление которого превышает атмосферное. Это не только избавляет человека от храпа, но и, что гораздо важнее, предотвращает остановки дыхания во сне. Личное давление воздушного потока индивидуально для каждого пациента и определяется по данным исследования. По мнению сомнологов, СИПАП-терапия совершенно безвредна и не может вызывать осложнений. При небольших нарушениях дыхания пациенту бывает достаточно нескольких процедур. В тяжелых случаях аппаратом приходится пользоваться постоянно. При прекращении СИПАП-терапии храп постепенно в течение дней возобновляется, остановки дыхания. Но данный метод является самым безопасным, самым безвредным среди известных на данный момент. Исследования подтвердили, что СИПАП-терапия благоприятно воздействует на сон пациента, снижает риск возникновения сердечно-сосудистых заболеваний и улучшает мозговую деятельность. Роман Вячеславович, многие прибегают к иным средствам. Специальные соски, наклейки на нос, масса других разрекламированных средств, пение перед сном, например. Насколько эффективны эти пути? Я бы начал с банального снижения массы тела. Порой достаточно 4-5 килограмм потерять лишнего веса, и человек перестает храпеть, и отрезать-то ничего не надо. А бывает парадоксальная ситуация, когда человеку оперируют, у него становится все хорошо, и говорят, что мы на всю жизнь вам все хорошо сделали. Человек приходит через год, говорит, у меня еще хуже, чем было. А он за год набрал 10 килограмм. То есть вот такая ситуация. Что касается различных фармакологических средств. Действительно, есть средства, которые облегчают феномен храпа. Они в основном обладают дубящим, противотечным, смазывающим действием на уровне глотки. Это таблетки, это спреи, которые действуют местно, снижают отек глотки, она становится шире и облегчается феномен храпа. И ситуационно, допустим, командировка, отпуск, больница, можно их применять. Что касается механических средств, здесь две разновидности. Первое – это различные внутриротовые приспособления, преимущественно смещающие нижнюю челюсть вперед, особенно у людей с исходно смещенной назад нижней челюстью. Единственный недостаток этих средств, что с ними нужно спать. И этот прибор находится во рту. Да? Но это вызывает избыточное слюнотечение, неприятные ощущения. И здесь очень важна социальная значимость. То есть, если у человека беременная жена говорит, что я тебя завтра убью и выгоню, да, наверное, человек будет спать с этим приборчиком. А если он сам спит и говорит, что мне совершенно ничего не мешает, а вы еще заставляете спать меня с каким-то прибором, который облегчит храп, который никому не мешает, как правило, люди с ним не спят. И у нас есть письма наших телезрителей, которые связаны с проблемой, о которой мы сегодня говорим. Марина Верещагина из Истры спрашивает, как убедить мужа лечиться от храпа. Он говорит, что это мои проблемы, резать себя он не даст из-за капризов, а она совершенно не может спать рядом с храпящим человеком. Ночью не спит, бродит по квартире, читает, работает на ноутбуке, днем никакая, все время хочет спать. Неужели придется решиться на развод? Первое, я бы порекомендовал зрительнице записать мужа на магнитофон. А когда он ляжет спать, включить этот магнитофон и положить рядом с его ухом. И, как Марк Твен говорил, что парадоксально сам храпящий себя не слышит, но внешний храп он услышит. И пусть вот муж с этим храпом поспит. Если у человека есть апноэ с паузами, с схрапыванием, можно записать еще и на видео. И это очень пугающая картина. У меня в лаборатории сна, когда пациент потом с утра видит, как он минуту не дышит, а так он может задержать дыхание на 15 секунд, то это порой люди потом несколько ночей не спят, пока их не начинаешь лечить. Вопрос от Гюльнары из Казани. У меня 3-я беременность, и при каждой беременности сильный храп. Сама сплю как убитая, а вот мужу мешаю. Что делать? Здесь я бы сказал так. Мужу надо будет все-таки потерпеть, потому что беременность, первое, это набор веса, второе, это отечность тканей, и глотка становится уже, и часто беременные действительно храпят. Елена Степанова из Волгограда спрашивает. Моему сыну 7 месяцев, но во сне он постоянно храпит. Я меняю положение головки, и на боку он не так мучается. Врач-педиатр говорит, что это нормально. Но мне кажется, что иногда он просто перестает дышать. Да, такая ситуация может быть и у 7-месячных детей.
Это, как я говорил, может быть связано с проблемами с носовым дыханием, с миндалинами и со строением нижней челюсти еще у детей. И порой даже таких маленьких детей, если это особенно какие-то врожденные дефекты, нужно лечить. Ну, может быть, педиатр просто не совсем в курсе такой достаточно специфической темы, и здесь тогда нужно обращаться в детские сомнологические центры. У нас, по крайней мере, в Москве такие есть. И письмо от Анастасии Викторовны из Курска. Как можно самостоятельно избавиться от храпа? Я очень полная, других серьезных заболеваний нет. В общем-то, женщина сама фактически поставила диагноз «я очень полная». Ожирение – основной фактор развития храпа и апноэ. И можно просто похудеть, и ситуация или значительно улучшится, или устранится. Спасибо большое за то, что в нашей студии. Спасибо за ваши советы и всего доброго. Спасибо, до свидания. Ну и подводя итог, несколько советов. Постарайтесь похудеть. Даже если вы сбросите 5-7 килограмм, возможно, вы справитесь с проблемой храпа. Не употребляйте алкоголь перед сном. Откажитесь от снотворных и седативных препаратов. Они могут ухудшить ваше состояние. Не курите и будьте здоровы. До встречи в следующую субботу на канале «Россия».